Вітаю вас! Незалежне Павлоградське телебачення у випуску новин розповідає про наступне. Сьогодні, 60 років тому, почалася Велика Вітчизняна війна. Це основна тема випуску. Наскільки поля району постраждали від вчорашньої бурі з градом? Сьогодні в місті та районі у день 60-річчя з дня початку Великої Вітчизняної війни пройшли заходи до цієї трагічної для нашого народу дати. Подивіться матеріали наших знімальних груп. Сколько вам было, когда началась война? 17. 17. 14. 16. А ваше первое ощущение, когда вы почули, можно так сказать, звуки войны? Мороз по коже пошел от первых впечатлений сразу, от взрывов. И было страшно. Как она началась и почему она началась. Неожиданно для народа. Народ был, конечно, сначала растерянный, а потом, как говорится, объединились, пришли в чувство и начали готовиться к отпору. В 4 часа бомбили Киев, бомбили западные границы немцы. Меня мама разбудила в 6 часов утра. Я спал, конечно. Сынок, поднимайся. Что случилось, мама? Война. Это жестокое известие пронеслось по моей, можно сказать, по моему телу от и до я призван, призван, был в 1944 году. Вот, значит, после окончания училища артиллерийского я попал на восток. Объявили войну, я была студенткой. Я, я в Днепропетровске жила, была студенткой педагогического училища. Сдавали мы русскую литературу. Было, и уже в ночь бомбили Днепропетровск. Мы все девчонки, Скопом пошли в военкомат проситься на фронт. Я во время войны, когда началась война, была еще, конечно, 14 лет мне было. Мы были учениками. Как объявили войну, это было что-то ужасное. Все плакали, кричали, обнимались. Но когда закончилась война, все, все бежали. Меня в станице жила на Кубани. Все бежали кто в чем. Как проснулись, а так бежали. Обнимались, целовались, не знали. Радости было это не рассказать. Вчера все вы были свидетелями сильной бури с градом, что пронеслась над містом та районом. Це завдало певної шкоди посівам ранніх зернових. Коментує начальник управління сільського господарства та продовольства району Вадим Булгаков. Ми з вами обслідували, ви участвували, обслідували значить, поля, які після вчорашнього ливня з усиленным вітром, з вородобоєм, що привело к поліганию хозяйственных культур. Значить, Мы обследовали эти поля. Складывается такая цифра по району, что где-то 170 гектар кукурузы полегло, ячменя 1480 гектар, гороха 157 гектар, зимложита 727 гектар и подсолнечника 580 гектар. Значит, в районе у нас работает штаб значит, по нанесению ущерба. Значит, мы будем отслеживать каждое поле, будет у нас на контроле. Будут, естественно, потери урожайности значит, на этих полях, но все-таки еще есть определенное время, что подсолнечник, кукуруза, где не поломанные стебли, значит, они отойдут. Точно так же что ячмень. Только теперь будет очень сложно убирать эти культуры. Почему? Потому что полегшие посевы, вы сами прекрасно понимаете, как их нужно будет теперь только на свал. Никакой речи не может быть идти о прямом комбинировании. Почему украинцы выбирают Приватбанк? У Приватбанку наивыгоднейшие условия среди больших банков. Наибольший банк в Украине за всеми показниками. Отже, надежный, Приєднуйтесь до лідера, розмістіть свои гроші в Приватбанк. Приватбанк ваша точка опори.